У Львові з'явилася унікальна клініка лікування онкохворих. Медичному персоналу вдалося евакуюватися та вивезти із охопленого вогнем та щоденними обстрілами Краматорська обладнання на сотні мільйонів доларів. У минулому сюжеті ми розповіли, як лікарям із Донеччини це вдалося зробити. Сьогодні ми покажемо Краматорський онкологічний диспансер із середини. Добрий день. Ну, це наше відділення. Это комната, в котором находится наш медицинский персонал, который работает здесь. Девочки, интерны, которые нам помогают в лечении наших больных. Да, сейчас мы пройдем по палатам. Я вам покажу, в каких условиях находятся наши пациенты. Палаты наши, в которых находятся пациенты, которые проходят лечение. Вот их тут несколько палат. Тоже условия достаточно хорошие, можно сказать. Очень условия очень достаточно достаточно хорошие, то есть тут все все необходимое есть для того, чтобы э, реабилитация. Да. Мы сейчас заходим в один из кабинетов, где у нас ведет прием доктор Мамолах. Вот. Тут, в принципе, он оборудован всем необходимым Аппарат УЗИ, который мы привезли с собой для биопсии. Ну, то есть весь спектр э, обследований, который необходим пациенту для того, чтобы начать лечение. Вот у нас еще один кабинет, где мы проводим прием. Сейчас прием ведет доктор-эндокринолог. Вот. Э, здесь тоже кабинет оборудованный аппаратом УЗИ, причем достаточно хорошим, экспертного класса, который тоже наш наше оборудование, которое мы привезли и здесь используется. Это было месяца, наверное, три тому назад, еще до, до того, как мы приехали сюда. То есть, получается, в апреле. В апреле мы еще там работали у себя и достаточно много оперировали, но потом, когда обстрелы участились, и мы поняли, что мы не сможем обеспечить уже безопасность пациентов, пришло решение о том, что надо выезжать. И выезжать, и сохранять оборудование, потому как перед нашими глазами был пример Мариуполя. Получается, первая партия врачей, которые переехали вместе с первой партией оборудования, это было в апреле месяце еще. Вот, и мы приехали, разгружали эту фуру сами. Нам удалось вывести достаточно много оборудования, дорогостоящего очень, вот, которая, часть которого находится на складе, вот, а часть мы разместили здесь. Сейчас мы заходим в наш эндоскопический кабинет, где проводится эндоскопия. Вот тоже на нашем оборудовании, которое мы вывезли. Вот это наш эндоскопический кабинет. Вот это все оборудование наше, которое мы тоже привезли. Эндоскопическая стойка, самая последняя, которая есть на сегодняшний день. Вот, сейчас подойдет наш доктор-эндоскопист, который работает на этом оборудовании. В принципе, он может более подробно рассказать, что и как. Ну, вот такие условия тоже очень, очень комфортные. Здесь проводится само исследование, так, а в этой комнате проводится стерилизация оборудования и подготовка к следующему, подготовка к следующему исследованию. Ну, то есть достаточно, достаточно комфортно. Вот, пожалуйста, наш доктор-эндоскопист Артем Александрович. Пару слов, пожалуйста, скажите. В нашем отделении мы имеем в арсенале современные стойки фирмы «Олимпус». Это одни из последних выпусков стоек, которые имеют большое преимущество над старыми моделями эндоскопических стоек и преимущество и над другими фирмами. Например, вы видите сейчас Олимпус серии XR-3, это одна из последних серий. Что Какие могут быть преимущества? Ну, первое это само изображение. Тут более современная матрица, которая передает более четкое, более улучшенное изображение. Первое, второе имеет в арсенале двойной фокус, то есть приближение, что максимально можно рассмотреть какое-то образование, которое непонятно. И ну, позволяет более прицельно сделать биопсию. Также имеет узкоспектральный свет, это функция NBI, еще называют ее виртуальной хромоскопией, что тоже дает нам, скажем так, понять, есть ли какие-то патологические, патологический рисунок на стенках слизистой. Также мы имеем дополнительные эндоскопы, это ультратонкий гастроскоп, и ультратонкий колоноскоп что позволяет, ну, например, ультратонкий гастроскоп позволяет назальное исследование. Оно более дискомфортное, нежели смотреть обычным эндоскопом, потому что имеет более тонкий диаметр рабочей части эндоскопа. Также помогает выполнять манипуляции и операции эндоскопические например, при реканализации или стентировании опухолевых процессов пищеводно-желудочного тракта, и также оказывание помощи педиатрическим пациентам. Да, это мы заходим в наш операционный блок, который мы тоже арендуем у Родыны. Это палата интенсивной терапии, одна из палат, где находятся больные непосредственно после операции. Вот, они тут находятся 2-3 дня, потом мы их переводим туда на пятый этаж, в общую палату, уже где они дальше как бы получают лечение и реабилитацию. Тоже, как видите, здесь очень хорошие условия. Есть свой санузел, вот, кровать есть. Да, это комната дежурного доктора, который осуществляет контроль за послеоперационными пациентами. То есть доктор рядом, больной рядом, все как бы вместе. Если положена какая-то помощь, вот, сразу оказывают. Это наш заведующий отделением анестезиологии и реанимации Александр Витальевич. Это его парафия тут вся. Тут он работает. Вот. Ну и теперь святая святых любого хирургического отделения – это операционный блок. Здесь есть стерилизатор обычный, высокотемпературный, Здесь есть стерилизатор низкотемпературный, в котором стерилизуются оборудование, которое не выдерживает больших температур. Вот. То есть все оборудование все самое современное. Это оборудование родины, которое нам предоставили любезно в наше пользование. Это у нас предоперационная комната, где моют руки хирурги, то есть готовятся готовится к операции, тоже оснащена всем самым необходимым современным оборудованием. Ну и наша операционная, первый, первый. которая, первый. которая вот оснащена таким образом. Верхним. Верхним. Вот, пожалуйста. Это операционный блок, непосредственно где мы оперируем. Цедуга, рентгеновский аппарат, который тоже наш, мы вывезли оттуда наша стойка лапароскопическая, вот, на которой мы тоже работаем, осуществляем лапароскопические операции, ну и в том числе открытые. И вот так выглядит наша операционная комната. Наркозный аппарат один, тоже экспертного класса, вот там, вот это чуть попроще наркозный аппарат. Вот. Так что, в принципе, оборудования достаточно, надо только работать и работать. Операции выполняются практически все, которые делают в онкологии. За исключением пока таракальных. То есть у нас э, таракальные больные, это специфические больные, которые требуют э, ухода определенного. Но, к сожалению, есть у нас доктор таракальный хирург, который, он же в Вот, Но пока мы не делаем. У себя в Краматорске мы проводили таракальные операции. А здесь то, что касается брюшной полости, мы оперируем в сечении, поджелудочной железы, кишки ободочной, прямой кишки, то есть тонкой кишки. Ну, все, что можно сделать на брюшной полости, мы все делаем. То есть любой спектр операций, которые, которые делаются, это резекция желудка, гастроктомия, то есть тотальное удаление желудка, резекции печени, резекции поджелудочной железы, как дистальная, так и проксимальная резекции. Там гемиколонектомия, Різекції прямої кишки. От. Все це ділається як відкритим способом, так і лапароскопічним. У Краматорському онкологічному диспансері надають допомогу мешканцям і Львова, і Західної України. Та особливий нахил роблять на лікуванні тимчасово переселених осіб.